На планете есть уголок, который не нуждается в представлении, место, принадлежащее не только городу, где оно расположено, но и каждому жителю Земли, где бы тот ни находился. Достаточно одного взгляда, чтобы безошибочно узнать этот образ. Устремленные в небо металлические конструкции, переплетение линий, чей рисунок складывается в силуэт, словно пытающийся дотянуться до самых высоких облаков. Эйфелева башня — олицетворение Парижа, эмблема Франции, знак всей Европы, но кроме того, воплощение мечты, смелости и готовности бросить вызов тому, что большинству кажется недосягаемым. Сегодня мы воспринимаем ее как нечто само собой разумеющееся, будто она всегда возвышалась здесь, залитая ночным светом, романтичная на бесчисленных открытках, безмолвная свидетельница поцелуев, признаний и обещаний, которыми люди обмениваются друг с другом. Однако история ее возникновения отнюдь не была историей любви. Напротив, она начиналась с противостояния, недоверия, страхов и отчаянной храбрости. Когда Гюстав Эйфель представил миру свой замысел, над ним тотчас же начали насмехаться. Как возможно возвести металлическую конструкцию высотой более 300 метров? Как посметь водрузить над Парижем темного исполина, который будет доминировать над всем городом? Для многих эта идея казалась сущим кошмаром, оскорблением художественного вкуса, пощечиной утонченному городу света. Некоторые доходили до организации петиций, стремясь воспрепятствовать стройке. Но безумный проект не остановили. Он начал обретать реальные очертания, а воплотившись, превратился в легенду. Представьте Париж последних десятилетий 19 столетия, изысканный город, живущий при мягком свете газовых фонарей, наполненный литературными кафе, где кипели дискуссии о новых идеях и художниками, заполнившими улицы Монмартра. Именно тогда, в ту эпоху изобретений, электричества, механизмов, преображающих мир, в сердце всех этих перемен зародилась, казалось бы, абсолютно неосуществимая греза — создать самое высокое сооружение, когда-либо построенное человеком, и не собор или дворец из мрамора, а металлического гиганта из индустриального, неотесанного, машинного железа материала, применявшегося прежде главным образом для мостов, рельсов и заводских конструкций. Замысел возник как символ Всемирной выставки 1889 года, грандиозного международного форума, устроенного Францией во знаменование столетия Великой Французской революции, и потому у страны не оставалось выбора, она обязана была продемонстрировать миру свое величие, способность к новаторству, техническое превосходство, и Гюстав Эйфель, осознавая масштаб вызова, был готов его принять. Но этот проект был не просто дерзновенной мечтой, он превращался в гонку со временем, поскольку башню требовалось возвести всего за 2 года, и эти 2 года вмещали в себя все, от разработки и конструирования до производства и монтажа 1000 тонн металла, а также строительства того, что прежде никому даже не приходило в голову реализовать. В январе 1887 года, когда стартовали первые работы, Марсово поле на берегу Сены, обширная территория, отведенная под выставочные павильоны, стала площадкой, где глухие удары инструментов впервые нарушили тишину. Рабочие приступили к возведению фундамента, глубокого, мощного, способного выдержать напор ветров, ливней и даже возможных подземных колебаний. 4 огромные опоры, подобно чудовищным металлическим ногам, уходили в землю, 2 покоились на укрепленных каменных основаниях, а 2 фиксировались в кессонах, опущенных ниже уровня воды, что выглядело почти как попытка укротить саму реку, подчинив ее человеческой мечте. Каждая металлическая деталь рассчитывалась с почти немыслимой точностью, ошибка исключалась. В мастерских 1000 элементов ковали, маркировали, готовили так, словно собирали гигантскую головоломку, где каждая балка и каждый болт имели свое строго определенное место. Позже эти детали доставляли на Марсово поле, поднимали паровыми кранами и закрепляли рабочие, висевшие над бездной. Они трудились без каких-либо современных средств страховки, без касок, без защиты, передвигаясь по балкам, словно акробаты над пропастью, под порывами ледяного ветра. И тем не менее, несмотря на все опасности, за 2 года строительства из более чем 300 рабочих погиб только 1 человек, невероятно низкий показатель для той эпохи, свидетельствующий о дисциплине и тщательности, с которыми Эйфель контролировал каждый этап работ. Однако по мере того, как башня поднималась, росли и споры вокруг нее, парижские деятели искусства и мыслители испытывали к проекту почти ненависть, называя его чудовищным фонарным столбом, скелетообразной трубой, металлическим остовом, уродующим величие Парижа. Они даже составили манифест, который подписали такие литераторы, как Ги де Мопассан и Александр Дюма-сын, требуя остановить это, по их мнению, архитектурное безобразие. Но Эйфель не отступал, отвечая спокойно и уверенно,
что, когда постройка будет завершена, все увидят и поймут, насколько она прекрасна. И так, день за днем, гигантское сооружение продолжало расти, обретая окончательное очертание. На высоте 50 метров Париж уже казался уменьшенным до игрушечных размеров. На 100 метрах рабочие видели шпили Нотр-Дама уже не снизу, а сверху, а на 200 метрах ни одно здание во всей Европе не могло сравниться с ней. Ведь строительство превращалось в настоящее восхождение к небесам. 31 марта 1889 года Густав Эйфель собственноручно поднялся на самый верх возводимой им башни, преодолев более 1500 ступеней, чтобы водрузить на вершине французский флаг, и этот миг стал не просто завершением строительства, а подлинным триумфом. Перед Парижем предстало сооружение высотой в 312 метров. Самое высокое творение человеческих рук на тот момент. И в этот день Париж больше не смотрел на него с подозрением, а лишь с изумлением, потому что временная конструкция, рассчитанная всего на 20-летний срок существования, постепенно начала завоевывать сердце даже тех, кто прежде ее презирал. И вот, когда 6 мая 1889 года распахнулись двери Всемирной выставки, Париж был готов явить миру плод своей отваги — Эйфелеву башню. Миллионы людей, прибывших со всех уголков света, будь то путешественники из Америки, Японии или Индии, оказались лицом к лицу с этим металлическим исполином, возвышающимся над городом, и никто не оставался равнодушным. Одних башня пугала своим инопланетным масштабом, напоминая металлического колосса из будущего, других же приводила в восхищение, потому что никогда прежде человечество не создавало ничего подобного. Кроме того, подъем на нее становился настоящим приключением. Лифты, инженерное чудо своего времени, поднимали посетителей все выше и выше, открывая на каждом уровне новый облик Парижа. С первого этажа можно было разглядеть широкие проспекты и павильоны выставки, со второго крыши города превращались в мозаичное панно, а с вершины, где человек оказывался более чем на 300 метров выше уровня моря, Париж расстилался словно гигантская карта, пересеченная серебристой лентой сены. Это зрелище казалось почти мистическим, потому что даже те, кто повидал множество стран, были потрясены увиденным, а элегантные дамы, цепляясь за перила, не могли поверить, что находятся так близко к небу. И, несмотря на все это восхищение, критики по-прежнему находились, некоторые продолжали утверждать, что башня уродлива, бесполезна и обречена исчезнуть, однако в действительности Эйфелева башня никого не оставляла безучастным, потому что она стала подобна знаку, выгравированному прямо на парижском небосводе. И летом 1889 года стало очевидно, что Франция создала не просто архитектурную диковинку, а подлинный символ, обретший силу гораздо большую, чем предполагалось. Когда башню открыли, никто не мог представить, что она станет частью вечности. Она была возведена по совершенно конкретному контракту — просуществовать всего 20 лет. После 1909 года город имел право разобрать ее по частям, восстановив пространство Марсового поля. Для многих это было, казалось, долгожданным облегчением. «Наконец-то мы избавимся от этого железного чудовища», — говорили они. Но судьба башни определилась не эстетическими оценками и не пожеланиями критиков, а ее способностью приносить пользу. Эйфель с самого начала понимал, что спасет ее только практическое значение, и поэтому он не ограничился строительством. Он превратил башню в инструмент науки, установив на ее вершине метеорологические приборы, устройства для аэродинамических исследований, позже антенны для первых радиотехнических опытов. Так сооружение, задуманное как временная выставочная аттракция, постепенно превратилась в воздушную лабораторию, парящую над Парижем. И именно радио стало тем, что спасло ее окончательно. Когда французская армия обнаружила, что с вершины башни можно отправлять и принимать сигналы на огромное расстояние, стало очевидно, что снос сооружения невозможен. Башня перестала быть просто смелым символом инженерной эпохи. Она превратилась в наблюдателя, в немого стража, в высокую точку на горизонте, следящую за тем, что происходит в мире. В начале 20 века, когда Париж стремительно менялся, обретая черты современного мегаполиса, Эйфелева башня постепенно перестала восприниматься как эстетическое оскорбление и все увереннее становилась частью парижского пейзажа, словно вписывалась в дыхание самого города. Художники, которые когда-то яростно отвергали ее, теперь рисовали ее в своих мастерских. Фотографы, прежде презиравшие стальные фермы, превращали их в романтические силуэты. Писатели описывали ее в романах, будто она была живым существом, частью городской души. Железный гигант, которого так долго обвиняли в уродстве,
стал музой, источником вдохновения и новой поэтики. Но впереди его ждало испытание куда более суровое, чем критика художников «Война». Во время Первой мировой войны башня оказалась в самом центре тайной борьбы, потому что именно ее радиостанция позволяла перехватывать важнейшие вражеские сообщения, помогая армии защищать Францию. Железная колонна, появившаяся на свет, чтобы поражать воображение и символизировать технический прогресс, неожиданно стала сердцем оборонительной системы, невидимым инструментом спасения. Она была предназначена простоять лишь 20 лет, но события доказали, что Эйфелева башня уже давно перешагнула собственный временный предел и решила существовать вечно. 20 век стремительно менял облик мира, и вместе с ним менялась и Эйфелева башня, которая постепенно превращалась в неотъемлемую часть Парижа, любимую туристами и самими горожанами, став символом города столь же естественным, как Сена или Нотр-Дам. Но даже в это время судьба не раз готовила ей драматические страницы. Во время Второй мировой войны, когда Франция оказалась под гнетом нацистской оккупации, башня, величественно возвышавшаяся над городом, стала немым символом сопротивления, своего рода тихим напоминанием о том, что дух Парижа невозможно сломить. Легенда гласит, что во время визита Гитлера тросы лифта были специально перерезаны французскими рабочими, чтобы фюреру пришлось подниматься наверх пешком, и он, столь привыкший к демонстрации власти, так и не решился на этот трудный подъем. Этот маленький, почти незаметный жест стал актом гордости и тихого неповиновения, благодаря которому железный колосс превратился в знак внутреннего сопротивления народа. В самые мрачные дни оккупации башня неподвижно и молча наблюдала за городом, оказавшимся в плену, но не потерявшим дух. А когда Париж, наконец, был освобожден, на ее вершине вновь с гордостью развернулся французский флаг, видимый на многие мили вокруг, и это было не просто возвращение символа, это был знак того, что страна поднялась и что ее сердце вновь бьется. Эйфелева башня пережила и это. В 1985 году наступил новый этап в ее истории. Была установлена современная система освещения, которая превратила башню в настоящую ночную драгоценность, сияющий силуэт, способный одним только своим видом заворожить любого, кто поднимет глаза вверх. Металлические фермы, освещенные теплым светом, словно растворялись в темноте, и казалось, что башня парит над городом, как светящийся призрак новой эпохи. А в 2000 году, когда мир встречал новое тысячелетие, ее история получила еще одно волшебное измерение. Была установлена мерцающая подсветка, благодаря которой каждый вечер и ночь башня на несколько минут превращается в огромный сверкающий кристалл, сияющий над Парижем, как бриллиант, рассыпающий искры в парижском небе. С этого момента Эйфелева башня перестала быть просто памятником или инженерным шедевром XIX века, она стала зрелищем, ритуалом, эмоцией, которая возрождается каждую ночь, когда ее огни вспыхивают вновь. Сегодня миллионы людей приезжают сюда каждый год, одни, чтобы подняться на нее, почувствовать под ногами ее металлическое сердце и увидеть город с высоты, другие, чтобы наблюдать за ней издалека, стоя на набережной Сены, на площади Трокадеро или в одном из парижских садов. Но каким бы ни был взгляд, изнутри или снаружи, снизу вверх или издалека, никто не остается равнодушным. Перед этим железным гигантом человек уже не бывает прежним, он ощущает себя одновременно крошечным и частью чего-то огромного, древнего и в то же время устремленного вперед. Эйфелева башня давно перестала быть исключительно французским символом, принадлежащим только одной нации. Она стала универсальным общечеловеческим знаком, языком, который понятен в любой стране и не нуждается в переводе. Это язык без слов, безмолвное обещание, заключенное в металле и свете. Человек способен строить не только стены, разрушения, но и чудеса. Он может создавать красоту, неподвластную времени, красоту, которая не только украшает настоящее, но и освещает дорогу в будущее. И каждый раз, когда ее знакомый силуэт вырисовывается на фоне парижского неба, на закате, в сумерках или в россыпах ночных огней, он напоминает нам о том, что самые невозможные, самые дерзкие мечты — это именно те мечты, ради которых стоит жить. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Поделитесь, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До новых встреч!